общем, сейчас мы пришли на рынок, и сейчас мы будем ходить по магазинам. В общем, сейчас мы пойдем на море и кататься на городе. В общем, мы уже покатались на горках, и сейчас мы пойдем ужинать. Ребята, всем доброе утро, и сейчас я пойду на море. Ребята, смотрите, что у нас сейчас происходит. Может, вы не видите, но у нас какой-то туман. И что это, серьезно, что это? Вот скажите мне. В общем, сейчас мы уже пришли покушать. Ребята, знаете, куда мы сейчас идем ужинать? На корабль. Ладно, все сами увидите. Сегодня я уже уезжаю, так что, ребята, это было все видео. Надеюсь, вам оно понравилось. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока. Я вас очень сильно люблю.